Здравствуйте. Привет. Плохо голос у вас, какой конечно. Был? Какой? Такой. Низкий. Серьезный. Ну, прошу прощения, если задел. Ну, уж какой есть. Мама с папой таким да родили. Ну да, постарались, постарались. Нормально дело, нормально. Я из Москвы. Вы откуда? Город Герой Белгород. Как там Белгород живет, мы за него держимся. Держитесь, держитесь. За спиной, так сказать, Белгорода стоите. Держитесь. Это мы держимся за землю. А вы за нашей спиной стоите. Это не одно и то же. Вот Белгороду, кстати говоря, кстати говоря, Белгороду на самом-то деле звание города-героя до сих пор никто не дал. А ведь это один из столпов Курской битвы. А вот Москве дали. Несправедливо. Да, да, да. Я был, когда маленький, в Белгороде мы ездили на Курскую битву, да, в советское время еще. Ну, ну в принципе, в что советское такое? время. Естественно, она и была в советское время. 43-й год, почти сто лет назад. Ничего себе, представляете? Да. Почти 81 год назад. Да, и снова, и снова, так сказать, на земле Курщины, Белгородщины идет война. Ну, а что делать-то? Такое же бывает, мы же всю жизнь воюем. А что это у вас за шо? Откуда это вородом? Кубань, Ростов, Белгород Я потакаю вам, вы же говорите Курщина Вы mm. же говорите Курщина Я вам и шокую по этому Так Курщина это через Ща А Шо это через Ша Вообще-то это Курская область Курская Курская. А земля называется Курщина? Да, но ну не Курщина Белгородщина, Курщина ну, Не знаю где У нас у русских это называется Курская земля там курщины вообще нету поэтому я и шокую таким с тонким стебом ну, так себе стеб я украинец этнический и у нас таких как я, а, и, я и у и нас и, таких и, как я и, много Доповидаю, доповидаю, друзья мои станом на 27 листопада 24 року ступа Ось ця автівочка, яку ви бачите на екрані перед собою, вже в місті Харків. Без вашої дієвої допомоги, друзі мої, цього б не сталося тому, та не тільки тому, але й тому теж. Я щиро вдячний кожному з вас за те, що зроблено, за те, що робиться, і за те, що буде робитись. Хочу переказати, друзі мої, вам найтепліші слова від хлопців. З нуля від хлопців, які боронять нашу країну щодня, і для яких ось ця ступа і інша наша допомога є невід... невідмінною, невід'ємною складовою нашої перемоги, нашої спільної перемоги. Я хочу, щоб хлопці розуміли, що за ними є тил, справжній тил, не телевізійний, не марафонний, а справжній тил. Я хочу окремо подякувати фонду допоможе хоробрим і особисто пані Ларисі, з якою я мав змогу познайомитись. Знаєте, війна, як би це не було дивно, іноді зводить людей прозна знайомства, з якими ти не жалкуєш ніколи. Я вдячний кожному з вас, я вдячний Павлу. Сполучених штатів, пані далі, з Литви, нам, українцям, вам, українцям, кожному з вас, кожному. І хочу, щоб саме короткий час ця автівка вже мала бойовий вигляд і бойові можливості. Отримала теж завдяки вам. Ну і нам, всім перемоги, друзі Перемоги. Хлопцям, живым и неушкодженным. Слава Украине, друзья. Что? И у нас таких, как я, много. Ну, впрочем, немцев тоже. Ради Бога, Шош. Шош, опять-таки, Шош, опять-таки, Шош. Не из Москвы родом, не из Москвы. Я пытаюсь говорить на вашем языке. Не надо, не надо. Цену. Говорите на своем. Я прекрасно понимаю московский язык. Ну что вы. Хорошо. Давайте я буду говорить на, на своем. Просто хотел сделать вам приятно. Мне абсолютно все равно, что там русский язык, что там русский язык. С определенными особенностями, так сказать, диалектическими. Ну это ж... Согласен с вами. Полностью. Ничего, Согласен. ничего же не меняет, правда. Ладно понимать диалектику, если вы понимаете. Диалектику что и выслушать. диалект это не одно и то же, скажу вам честно. Ваш Степа 5 ну, не к месту, мне кажется. Ну, ладно, давайте, все, ладно, не буду больше прикалываться, не буду, не буду, ладно, ладно. Но всегда приятно позанозить. Ну, это когда человек не понимает, что вы занозите, тогда, ну, ну, тогда, ну, наверное, конечно, э -э веселит. А ну, так откровенный в лоб. ну давайте, ладно, бог с ним, закончим этот степ. Давайте, что там в Белгороде? Как. Так я как же такое? вам сказал, я же вам сказал, за нашей спиной могучий, ну, могучий нашей спиной, вся Россия, Россиюшка, как сказать, велика Россия, а поговорить не с кем. Ну, я думаю, что если вы немножко отойдете от своих стереотипов, то вы поймете, что Россия, она и до Белгорода Россия. Поэтому, как бы горить за то, что спиной Белгорода, ну, мне кажется, это неправильно чуть-чуть. Как это до Белгорода? До Белгорода Харьков, там граница. Ну, там наши все равно воюют, воюют везде наши. Поэтому, мне кажется, то, что наши защищают Белгород, это одна из тех позиций, которые, ну, по факту, есть. Так, а город герой нам не дают. Вот Москве дали, а нам нет. Вот почему так? Почему так несправедливо? Вот украинцы дали Харькову, если мне не изменяет память такое звание, А она мне дают. Не заслужили Потому считаете, да? В этих городах были большие битвы, были большие потери и город, население этого города. А вот Курск, а, а вот у Курска есть звание города героя, по-моему, есть. Давайте еще раз. Любой город, который жители которого героически себя повели во время Второй мировой войны и всем присвоили звание герой города. Москва, например, города, да? Героя. В том числе Москва. Можете привести пример героического поведения москвичей во время Второй мировой войны, как вы выражаетесь? Ну, могу привести, да. Я бы с удовольствием послушал. И сравнил бы их там с героическим поведением жителей Белгорода. Смоленска, Ржева, Курска. Мне кажется, здесь сравнивать нельзя. Почему? Потому что сравнивать, ну с Сталинграда. С люди москвичи воевали. Москвичи воевали? Что -что? Я сказал Сталинграда. Ну, а как? Да. Ну как же воевали, конечно. А почему? Ну а, а, а... Родина? подождите, Я подождите, могу... подождите, люди москвичи воевали, это не аргумент, потому что люди воевали и из Томска. Из Тагила, из э, Ашхабада, из э, других городов, на которые, на которые Москва вообще не ну, Москва, господи, война вообще не приходила. И звания городов героев в этих, в этих сколько, городов нет. Сколько жителей Москвы воевало, защищая Москву. Думаю, что не более чем жители иных городов страны. Вот, абсолютно давайте, ополчение давайте, так, давайте да, вот да, ополчение да. в Москве собрано насчитывало сколько Ну пару тысяч человек не больше насколько мне известно ну, вы, ошиб... вы ошибаетесь я вам скажу так могу в цифрах точно ошибаться но в Москве очень были развиты клубы ос авиахим например до да, войны конечно вы думаете были... только в Москве вы думаете в Белгороде таких клубов не было ну, количество людей Давайте еще раз: жители города Москвы формировали целые полки, которые защищали столицу. Mm -hmm. Очень много москвичей, которые отдали жизнь за свою за свой город, за свою Родину. Они с Дальнего так, ли Востока, прислужили. Они не с Дальнего ли Востока дивизии были переброшены на защиту Москвы. Нет. Как стало понятно и известно, что Япония не будет наносить удар по Советскому Союзу, эти дивизии сели в эшелоны и поехали защищать Москву. Разве не так, говорит официальная историография? Ну, в том числе так. А, то, то есть, есть, собственно говоря, в основном были ополченцы из Москвы, а дивизии кадровые это была помощь, приданная, по-вашему, да? Подождите, давайте вспоминать историю. Угу. Те дивизии, которые с Востока приехали. Вы что, думаете, я думаю, их по номерам? 7 ноября в контрнаступление. Я сейчас скажу, а вы меня потом перебьете. А, я, я на просто вас не понял. Да, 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 да. Дивизии, которые приехали с Дальнего Востока, они прошли 7 ноября по Красной площади и пошли в контрнаступление. Угу. Да, слушаю, слушаю. А до этого до этого мы. А до этого москвичи формировали целые полки, которые шли на защиту этого города Москвы. А mm -hmm. дек... не в декабре не, не в декабре было контрнаступление под Москвой. Давайте еще раз. Давайте. 7 ноября mm -hmm. то, что я знаю, они прошли по Красной площади, парада. По Потом пошли отдохнули месяцок. И через месяц пошлите вы, вы сейчас прямо пош, пошлите, пошлите пошлите пошлю конечно потому что это я считаю это абсолютно несправедливо когда вы пошлили в отношении э, моего диалекта почему-то вас это веселило А когда я пошлю вот в отношении ну, вашего э, не не, -не с, повер... хороший степ хороший степ угу. Нет -нет, еще раз хороший степ если он хороший степ он не затрагивает э, внутренние э, символы веры, культуры, традиционных ценностей человека. Это Степ. Так я так же говорю, что вы его если... Затрагиваете... Да, затрагиваю, потому что я считаю, что это несправедливо, что в Москве есть звание... А это за вас уже Города героя. Ну, это ваше мнение. я считаю... я считаю... отдохнуть на месяц, это уже пошло. Так это вы сказали, что они 7 ноября прошли по параду, а контрнаступление было в декабре. Что же они месяц-то делали? еще еще раз говорю, это вы сказали, что они пошли отдыхать, вот это пошлость. А что они делали? То есть чем Степ отличается от пошлости? Mm -hmm. Давайте сейчас разделим, А ополченцы в это время от что творчески. делали? Не, не хочу, я хочу про город вот героев. Я не хочу про Степу пошлость, мне, интересно. мне а интересно, тёп, пошлость Москвы, не интересно. Мне интересно, почему Москвы, которая пошлость. на территории которого, которой не было ни одного немца, которую эвакуировали. Подождите. Это Хорошо. Это, это прекрасно. Я оценил, я, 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 оценил вашу, я оценил вашу тонкость. Я с вами абсолютно... Вы как баба на базаре. Вы, наверное, хохол все-таки, да? Так хохол, я же вам сказал, да. я украинец. Вот вы как баба. вы немец, я в а, То есть Вы вопросы, считаете, вы что перебивать вот, можно только это вам, это да? Это позиция. Вы считаете, что перебивать можно только как, вам, да? Хох... Хохлядская позиция. Давайте еще раз. Давайте еще Я раз. вам отвечу на ваш вопрос. Вы задали вопрос, я вам отвечаю. Я отношение стеба и э, сарказма вы... ничего не спрашивал. Вы мне вы стали отвечать по на вопрос, утро, который я не задавал. Да, это я утверждал. Ну, вы спросили меня, они что, месяц отдыхали? Прекрасно. И я вам отвечаю. Слушай, и вы сейчас как украинская баба меня перебиваете. Да вы как русская баба ведете себя. Я вам отвечаю с точки зрения логики, а перебивает тот человек, у которого слабо развита, как это, головная часть мозга. Ну, поэтому вы меня и перебиваете Я все вам время, отвечаю, да? И не перебивайте меня, пожалуйста, если вы мужчина. Не надо, если не вы надо баба, манипулировать. Вы мне опять меня на слабу не возьмешь. Это не работает со мной, честно. Знаете, манипули... манипулятивные Хожлание. ложные да, утверждения, манипулятивные ложные утверждения и приписывание собеседнику собственных недостатков, перекладывание ответственности собственной на собеседника, типично для москов... московского шовиниста. Вот вы себе и ответили, дорогая ты моя да бабушка. Московского Вы шовиниста. сами себе ответили, дорогая моя. А теперь бабушка, самое время, так да, так. самое время перейти на личности. Ну что же ты такой слабенький, да? Слабенький. Смотрите, я вас очень грамотно с первого момента под ну, типа, сам себя не похвалил. Второе. Вы тут же скатились в хамство. Да вы что? Потом я вам Где на ваше хамство, хамство ответил, что вы по гендерному признаку всего скорее, что женщина, потому что вы перебиваете. И вам это не прикид. Вы даже перебиваете даже сейчас. Знаете почему? Потому что вы не мужчина. Да вы-то мужчина, я вижу, да? Вот я вам еще раз говорю: вы это вижу, мужчина, зрения, да? логики, ума То и остроты, вы меня Вы меня обвиняете в вас, балабольстве. У вас, вас рот не, не закрывается. Я, Потому что я, я поступаю ровно так же, как, как у вы. Так вот, я и нашел русскую бабу. <laughs> как она, да, Обернулось <laughs> неудачно, неожиданно, правда? А, вот видишь, как все развернулось. Mm -hmm. И вот сейчас, смотрите, красота момента. Я сейчас вам скажу одну вещь. Мне кажется, если Мне кажется... из московских баб... <связано> <ху -ли -шки, связано> <в дур -бук, связано> ...то вам будет с кем поговорить. Ай, смотри, какой ты остроумный. Ифтик, баба. да? Ифтик. Ускіпати все. Слабкий, слабкий не придох. попався, слабкий не Нема чого сказати. Ну, бо нема чого сказати. Білочка Васила, моя вітальничка, чарівна пані Оля. Мої вітальничка.